Продовжуємо наш ефір, і поруч зі мною вже є новий гість Ксенія Вінат, психолог. Я вітаю вас в студії, нашій студії. Uh -huh. І сьогодні ми будемо говорити про актуальну тему відпустка. Хтось вже uh -huh. був у відпустці, хтось тільки збирається. Літо ми так чекаємо з нетерпіння тих днів, коли можемо відпочити, поїхати на море, але не дуже чекаємо виходу після відпустки на роботу. Як правильно виходити з відпустки на роботу, ми сьогодні поговоримо зі Ксенією. Отож, давайте розпочнемо, як же ж виходити правильно з відпустки. і чому Где кто такие веселый, с такими силами выходит, а кто с мутком, с депрессией и так и иначе. Ну, как бы, определенного правила, как можно сказать. Вот есть такое правило, вот так вот возвращайтесь из отпуска. Ну, такого не бывает, да, это внутреннее восприятие. Кто-то уходит с легкой душкой в отпуск, и кто-то из него возвращается точно так же, да. Кто-то привык отдыхать и в течение года позволять себе расслабляться, а кто-то целый год в каком-то бешеном ритме бежит, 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 спешит, потом сам себе разрешает поехать отдохнуть. Вот. И опять же, вроде бы и был этот отпуск, вроде бы его и не было, и надо возвращаться обратно. И все мы проходим после отпуска, каждый человек проходит через стресс возврата в привычную жизнь, в привычный ритм. И вот с этим вот здесь вот у многих возникает конфликт. Даже вот сами да, подумайте над тем, вот праздники, да, все предвкушения праздника какого-то. Проходит праздник, и вдруг возникает какая-то легкая грусть, да, тоска, потому что мы У -у -у. жили, как бы чего-то предвкушали, о чем-то думали, о чем-то мечтали. Как ну, бы, все это прошло, это, так. оно так все быстро проходит, как бы, и мы начинаем грустить о чем-то. Здесь вот нельзя сказать, да, что многие сами угоняют себя в состояние депрессии после отпуска. Вначале возникает что? Грузь, меланхолия, а потом начинает сами себя нагнетать. И то не нравится, и это не нравится, и побывали где-то за границей, и там все люди улыбаются, и так все замечательно. Но улыбается нам за что? За наши оплаченные нами деньги. Да? Мы оплатили свой отпуск, и люди должны нам улыбаться. Мы же не выходим, мы э, оплатили свой отпуск, живем там на территории отеля, все прекрасно, э, еда бесплатная вроде бы, mm -hmm. да? как бы мы это же не считаем, бассейн бесплатный, за территорию редко кто входит и смотрит, что происходит что там. Что нас правде да. Ведь бывает. Что, что действительно происходит за территорией отеля. И как бы возвращаться вот из этой вроде бы как бы обеспеченной жизни, да, где все прекрасное, и замечательно, где за нами бегают, где нам улыбаются, где принеси, подай, унеси, как бы мы ни о чем вроде не думаем. Но попробуйте прожить, да, вот пару дней после того, как прошло срок оплаты отеля, да, все вернется на круги своя, вас выставят за территорию отеля, никто не будет никто вам не улыбаться, да, и вам придется жить привычной жизнью, привычными. Нам как бы вот то, что новое, да, приносит жизнь наше удовольствие. Даже вот мы недавно ездили там с семьей в Одессу, да, мы поехали в Одессу, новые ощущения, новые восприятия, как бы, нам кажется, что все люди улыбаются, и город чище, и все замечательно, но люди, живущие в, в Одессе, они не воспринимают Одессу так же, как воспринимаем мы. Понимаете? мы сами окрашиваем красками нашу жизнь. И кто-то окрашивает черными красками, кто-то окрашивает яркими красками. С этим же ощущением до да, праздника можно возвращаться в свою привычную жизнь. Как бы все хотят перемен сразу, да, вот у нас и дороги не те, и подъезды у нас не убранные. Но подъезды не убранные почему? Потому что, ну, извините, да, наши местные власти не живут. В общественных домах. Они Наш живут в отдельных, да. <свят> и они не видят, какие наши подъезды. Но опять же, да, это же от нас зависит, какие будут наши подъезды. Либо мы их выкрасим в яркие краски, вымоем окна, и у нас будет ветло чисто, Либо мы будем ходить и плевать, и говорить, что будет, никто ничего не делает. Также в нашей жизни, знаете, вот мы вернулись из отпуска, когда-то мы устраивались на работу, да, и на эта работа была любимая, она была привычная, как бы нам хотелось туда идти, новые люди, новые ощущения, новое восприятие. Потом что-то произошло на работе, какой-то конфликт, либо ты с коллегами, либо со своим шефом, начальником. Ну, что-то дало сбой, да, и уже не так хочется идти на работу. И, уже... и где-то мы умолчали, где-то мы не отстояли собственное видение, собственные какие-то права, собственное восприятие этой ситуации. Вот, и как бы это вот умолчивание, умолчивание, потом это накапливается, мы приходим, мы делимся дома, мы начинаем это все перетирать. Но тем не менее, мы одеваем улыбку, либо не улыбку, а грустное на лицо, и мы идем на работу. Вот. И потом, знаете, а вот, вот после отпуска все вот не хочу, не могу, Нет, хочу, чтобы все поменялось, хочу жить в той стране или в том городе, где все замечательно. Но у нас с тем с той страной и с тем городом не связаны наши вот эти вот переживания. Угу. От. Все замечательно, ми всі уливаємося. Да. Да. А ще, ще такі фактори, що у відпустці ми прокидаємося пізніше, висипаємося, а тепер ми не можемо рано прокинутися. Це теж треба себе налаштуватися? Це фізіологічно, якось треба, так? Да? У магніта, у нього є плюс, мінус і є обнулення. І кожному Кождому треба вот вот обнуления, да? это отпуск. Это состояние ом. Но ми не можемо да, вот, в состоянии ом там. Вот такому, да, вот вальяжным сидите разговаривать два часа со своей подругой. Без эмоций, без переживаний, без красок. Ну, так, вы, угу. вы же не сможете. То же самое вы не можете общаться также со своим, вот на таком вот, да, расслабленном состоянии с мужем. Вы вливаетесь в ритм. То есть в течение целого года, да, мы обнуляемся. Нам нужен отпуск для чего? Для подзарядки. Мы сами себя отправляем на подзарядку. Но это можно делать и в течение года. Не все копить себе, копить нести. И тут в один момент мы поехали в отпуск, и все это все выплеснули, расслабились. И у нас не хватает вот этих вот там две недели, десять дней, у нас не хватает времени на подзарядку. Мы вроде как бы, вот, вот это вот ощущение, вроде как и не был в отпуске. Ой, да? тоже часто так кажут, ну что, як там отпуск, а так начали, то и не был. да. Так? А если вот представьте себе, да, мы не умеем отдыхать в течение года, каждую неделю, да. Ведь это не обязательно. Как ты отдыхаешь, задаю вопрос. Никак не отдыхаю, у меня нет на это денег. Но это же не обязательно, ну, да, ты идти ты там, вот бы связывается с тем, что тогда надо где-то пойти посидеть, поесть, попить, это все оплатить и уйти домой. Нет. Выйти на то же, ну, как на, погулять, по улице, погулять по улице да, с семьей, то есть провести время, время, проведенное вместе, оно уже очень важно. Это объединяет семью, как бы, это дает возможность расслабиться, не всю какой-то домашней обстановке, да, где, как бы, мама отвлекается на многое, постирать, погладить, приготовить. Муж, мужчины что делают? Больше они уходят куда? В компьютер, в компьютерные игры, телевизор, как бы какие-то разговоры по телефону. Ну, должны же что-то объединять, должны же что-то делать вместе. Вместе пошли, погуляли. Вместе сели, поехали. Ну где? Ну, ближайшая там, Одесса, замечательные города, Львов, да, Ужгород. Это там, где стоит побывать, там, где посмотреть нашу культуру. Это же все, как бы. Люди, живущие рядом, больше ездят за границу отдыхать, чем смотрят то, что происходит в наших городах. Ведь такой красоты нет за границей, как у нас. И не сравнится это с тем, что да, нам, нам показали картинку прекрасно, замечательно, но надо же знать и свою историю. То можно себе отпуск да? И... Можно делать отпуск сам себе, как бы где-то выехать за город семьей, где-то побывать в лесу, подышать лесом, расслабляться, давать себе возможность обнулиться, да? в конце недели, там, в конце через две недели. Но это не обязательно собираться за столом, пить и есть, когда опять это надо готовить, это надо, и это опять раздражает. Это, надо, походу... подшинок, так? Потому, что это все идет с вот, постсоветских времен. Да? У нас так привыкли были отдыхать. Тогда все было дешево, тогда было удобно собраться за столом, посидеть, пообщаться, как бы это не было в тягость. А сейчас это реально многим в тягость, они не могут себе этого позволить. Но вот другого, да, вот не научили по-другому отдыхать. Папа, мама, дедушки, бабушки, был определенный образ, и другого нет. А вот самим как-то организоваться, организовать свой досуг, организовать в первую очередь самого себя. Ведь никто не будет, да, тебя дергать и говорить, слушай, ну, как бы, один раз пригласили, второй, третий, ты не хочешь. Ну, и тебя уже потом, Это а потом обижаются, почему вы мне не звоните, почему никуда не приглашали. Ну, мы же приглашали, ты не хотел или ты не хотела. А потом, ну чего тебя дергать? Тебе хорошо, комфортно, замечательно в четырех стенах. Зачем тебе куда-то ходить? Так, вот, это все зависит от психологии людей. Знов таки, мы целый рік ждем отпуска, чтобы поехать на море. Идем на месяц. Э, Отвлекаем действительно от работы. Может, чаще два раза на год в отпуску ходить? Можно же Ну, можно, если финансы позволяют, можно и два раза на год. Но мы вам об этом, с вами только <связано> что об этом говорили. Да? Вот да. эти маленькие отпуски можно устраивать себе каждый месяц. Да. Каждый месяц. Куда-то поехать. Да? Кто-то ездил в отпуск, кто-то не ездил. Кто-то все лето провел на даче, кто-то провел это закрутками, закатками. Вот, и как бы опять отпуска не было. Да? Каждый, ведь каждый в меру того, как он понимает свой отдых, так он его и строит. У кого-то есть определенные какие-то мнимые. Да, перед семьей обязательства. Вот возвращается из отпуска, ой, я весь отпуск крутила закатку. Ну, как бы никто же не заставлял крутить, да, это так принято. Ну, я ты хотел, там ремонт, да. Как медпустка, то и ремонт. Все откладывается, да, на отпуск, как бы постепенно, понемножку, и настраивать себя, ведь мы от, от ну, собственного настроя, да, с каким настроем мы идем на работу, с таким настроем мы общаемся с людьми. Мы окрасили свой день в черный цвет, мы получили, мы все видим, у нас фокус зрения всего лишь навсего семь процентов. А мы его сужаем еще меньше. Как бы, если мы видим все в черных красках, это вообще это восприятие ужасно. Понимаете, мы живем в тотальном каком-то давлении, мало того, что это давит из средств массовой информации. Все люди говорят о том, что все плохо. Все говорят, куда-то уехать. Знаете, у нас как в 2017 году сейчас. Все хотят убежать за границу. Там лучше. Ну, как краще бы, там, где нас нема. Да, краще там, где нас нема. Но никто не говорит о том, как бы да, вся радужная перспектива, мы увидели какую-то яркую картинку. Но ведь там тоже есть свои трудности. Скажите, я сюда прочитала в интернете, что если выходишь с отпуска, ни в каком случае в понедельник не выходь. у вторник, в среду будь, когда только не в понедельник. Это я кто такое писал? Ну, в интернете читала, <laughs> совсем несколько <laughs> дней тому. Да, в интернете это большая помойка, как бы опять же, ну это предрассудок, наверное, какая разница. И чем отличается понедельник от вторника? Ну, важкий день, начебто, да, понедельник. Ну, дня недели он просто отличается, да. Ну, как мы его воспримем. многих его пытаются начать жизнь в и так откладывают на протяжении всей жизни, жизнь с понедельника. Вот сегодня не удался, а будет следующий Доступный, понедельник. Как да. бы. Понедельник день тяжелый. Ну как бы вот после отпуска, да, после выходных там расслабился и уже тяжело войти в этот ритм. Ну опять же, как ты отдохнул? так ты и настроился на выход на работу. То есть если ты отдохнул позитивно, как бы, если ты расслабился действительно, если ты получил заряд, тебе хочется идти, тебе хочется действовать. А если ты бездействовал как-то, если ты пролежал как овощи, ничего не видел, ничего, побыл как амеба в полусонном состоянии, как бы, ну и как бы особо вроде и выходных не было, и куда мне идти, опять все сначала. Спасибо вам, Ксения, за очень розмову. Зараз налаштуйте, пожалуйста, ласка, наших глядачей, кто еще в отпуске, чтобы они не падали духом и шли на работу. Ну, как я могу настроить? Ну, это от внутреннего состояния. Опять же, да, подумайте о том, что вы можете поменять в сегодняшнем дне, подумайте о том, что можно поменять в своей работе. Ведь невозможно, да, вот так вот, как приходят на консультирование, хотят, чтобы перемены в жизни человека наступили сразу и глобально. Не каждый человек это выдержит, да. Маленькими шагами, переменными идем маленькими шагами. Каждый день мы вот ставим себе какую-то цель. Да, сегодня я не буду делать этого, или сегодня я буду делать то-то. Сегодня я не буду думать о грустном, сегодня я подумаю о том, как все прекрасно и замечательно. Я не буду смотреть на серую, серый асфальт, а подниму голову в небо и посмотрю на голубое небо. Это зависит от восприятия человека. Как человек сам себя настроит? Невозможно человека настроить. Это не скрипка, это не рояль. Невозможно на человеке играть. То есть от того, как он настраивает себя, от того, какими мыслями он себя окружает, от, того, какими впечатлениями, от того, какими разговорами он себя окружает, это и слаживает его внутреннее восприятие того, что происходит вокруг. Так. уж Ксения. Отож, оточуйте себя только позитивными думками, хорошими эмоциями, посмешкой, и все у вас будет хорошо. Дякую. Мы ждем вас еще раз в нашей студии.